Оболицеты Олимпийскую Украины, двухкратный олимпийский чемпион, двухкратный чемпион мира, многократный чемпион мира. Сегодня вместе с нами присутствует президент Федерации Бокса Украины Владимир Брюн. Отстаивали, отстаивали, и будут отстаивать и наш флаг, и нашу честь, и будут и дальше Вы высоко его отнести. И поэтому, наверное, правильно, что вот такая встреча проходит в этих стенах. я уверен, что сегодня вот встреча, как вот здесь, на мастер-классе, так и непосредственно вот здесь, рядом в новом корпусе, который только вот недавно был введен в эксплуатацию в одной из лучших аудиторий, она пройдет не бесследно для вот всех, кто здесь присутствует. А даст новый заряд оставаться вот таким и стремиться Всі успеха вам Юні вихованці місцевих боксерських шкіл влаштували показові поєдинки, результати яких прокоментували чемпіони та призери 30-х тридцяти ліків. А лучше, да, лучше. Ну, я постараюсь за ребят ответить. Э -э Ребятам то, что они показали большой плюс, то, что вы уже занимаетесь этим видом спорта боксом, да. Тут что сказать? То есть на минутку посмотрели, где-то в начале Красов был активен. А сколько вам? 17. 17. Тебе 15 или 17. Долго занимаетесь? 8 лет. Ну занимайтесь, потому очень хорошо, а потом останется лицей. Я только просто 15 начал заниматься. Вы уже очень много знаете. 7-8 лет. Удачи ребятам, мы же поддержать их на аплодисменты. Время, стоп. Стоп, боялись милый, ребята. Ну и сейчас мы больше. Ребят, что я хочу сказать вам лично? Уже то, что вы выбрали для себя тот спорт, который вам нравится, это уже для вас очень большое достижение. Вы